Так, Ровик, что ты у нас тут делаешь? Кажется, ты просто такой же мальчик, уже сам держится на кулачках, головой в разные стороны водит. Ро, ты же просто вообще с такой мечтательностью рассмотрит по углам. Вот так ты уже научился держать голову, спинку. Скоро уже 4 месяца, Ровик. 4 месяца. Представляешь? Оп, оп, кажется, кто-то хочет уже двигаться вперед. Ну давай, начинай ползти. Я этого жду, малыш. Ты посмотришь в камеру? Ровер Джеймс. О, молодец.